Я люблю экспериментировать, экспериментировать и часто делаю это. Я так учусь. Mm -hmm. Сберитесь, пожалуйста. Уважаемые взрослые, не стесняйтесь порой заняться перед нами, так как мы бываем тоже правы. Mm -hmm. Не забывайте, что мне нужна поддержка и понимание. Помните, без у вас у меня никого нет. Дорогие взрослые, относитесь к нам так, как вы относитесь к своим друзьям. Тогда да, я стану вам близким. Обращайте часто внимание на мои привычки. Mm -hmm. Лишнее внимание соответствует их закреплению. Относитесь ко мне так, как вы относитесь своим друзьям, тогда я буду вам другом. Уважайте и любите меня. Вместе мы проводим время. Важно, как мы его проводим. А для меня моя мама самая лучшая. Она меня никогда ни в чем не упрекает. Всегда поддерживает. И очень переживает, когда у меня что-то не получается. Единственное, что я бы хотела изменить, это чтобы она мне полностью стала доверять. Ну, просто, наверное, она до сих пор считает меня ребенком. И Поэтому мне хочется понять, что я уже давно выросла и сама могу принимать разные решения относительно себя. Пусть мама постарается стать моим другом, и тогда я тоже стану ее другом. Обещаю. Родители, не давайте мне оценку во время конфликта. Во время конфликта не готов к взаимопониманию с вами. Я готов буду обсудить с вами по позже, когда вы успокоитесь. Мастера, не будьте не последовать. Не давайте невыполнимых обещаний. Это подойдет мое доверие к вам. Взрослые, не применяйте силу по отношению ко мне, иначе это убедит меня в том, что сила это единственное, что имеет значение. Не позволяйте моим страхам разбудить у вас тревогу, иначе я испугаюсь по-настоящему. Продемонстрируйте мне свою выдержку.